В январе месяце я сильно заболела, ну это или газ, или простыла, непонятно. Короче, у меня где-то с 15 января начался сильный кашель. Где-то неделю я дома лечилась, как всегда, в уголке, от кашля, сиропу, ничего не помогало. Я пошла в больницу, попросила снимок сделать, анализы. Анализы сдала, снимок сделали, сказали, у вас результаты отличные. И флюорография хорошая, и, короче, мне ничего не назначили, отправили меня домой. Я еще неделю лечилась, пила от аллергии, результата никакого не было. Потом сама себе назначила уже антибиотик, 5 дней антибиотики пропила, результата нет, только ЖКТ лишний раз нарушается. И как раз пришла моя посылка президентская, там, получается, был антивирус. Я подключила его, буквально на 3-й день у меня кашель прошел. Вот, честно, я сама была в шоке и рада, конечно.